Кто помнит? Кто знает, то знает. Кто сейчас не понял, что я делаю, тебе знать не надо. Спроси там, посмотри потом нарезки на ютубе, там 100% кто-то объяснит, что это значит. Ага. Эд давно говорил, что когда он купит собаку, то пожертвует все деньги с этой копилки и плюс еще свои, в приют для животных. Вывод. Получается, что собака у него уже есть. Следующий стрим в субботу, 26 числа. Во вторник я расскажу более-менее про шампунь, насколько он хороший. Я пошел лежать на своей новой подушке. В принципе, все. В конце концов...